Автор проекта Тина Наледина решила украсить мозаикой. Хрупкие с виду кусочки мозаики способны выдерживать большие температуры, поэтому им можно доверить облицовку каминов и печей. Единственное условие – специальный клей и правильная предварительная подготовка поверхности. После того, как клей схватится, можно увидеть мозаику во всей красе. Каждая плиточка имеет свой уникальный рисунок. Это добивается за счет добавления в материал полудрагоценного камня авантюрина с мелкими вкраплениями золота. Кусочки, уложенные с небольшим сдвигом, придают некую хаотичность, за счет чего достигается струящийся эффект. Стиль дождя усиливается за счет перехода оттенков. Сверху мозаика темнее, снизу светлее.